Всем привет! Сегодня 31 декабря 2020 года. Жена попросила сделать фальш-камин к Новому году. Ну вот, мучился, делал. Но вот что у меня получилось. Теперь хочу показать, что у нас вышло. Вот так вот он выглядит сбоку. Сверху. Вот так. Вблизины. А вот это вот у нас огонек вместо углей. Купил лампочки специальные, моргающие. Положил вазу хрустальную вверх дном. Положил туда эти лампочки. И вот получается огоньки. Но это еще не доделано, конечно. Будет все выглядеть, я думаю, со временем. Сделаю фальш-дрова. Вот. И будет выглядеть более красиво, более настоящее. Но пока так. Ну и примерно будет выглядеть на сегодняшний день вот так. Ну вот такой камин. Пишите в комментариях, кому что нравится, кому нет. А так, всех с наступающим Новым годом. Желаю всем здоровья. А остальное все купим. Будьте здоровы.